Мы привыкли видеть кирпич под старину ручной формовки европейского производителя. Кирпич реально под старину. Может быть, не ручной формовки, но отечественного производителя. Кирпич уже немного бэушный, поэтому имеет разные сколы, разные трещины. И обожженный он уже был в печи. Вот это на самом деле кирпич старинный под старину. Итак, дорогие друзья, мы закончили еще один объект. Это камин из бэушного кирпича. Смотрится как под ручную формовку. Вначале камин хотели облицевать под плитку или камень. Но я когда увидел этот кирпич, сказал, можно попробовать его оставить в естественном его цвете. С этими обожженными поверхностями. Местами даже еще осталась глина. Все это можно после этого покрыть матовым лаком. И это будет смотреться как дорогой европейский кирпич. О, тяга поперла! Не-не-не, наверх убирай! Все, отлично! Камин затопили, тяга хорошая, все работает исправно. Есть поворотная задвижка, сейчас она открыта. Сделали декоративный элемент гармошка. Трубу развернули, чтобы нам это удобно и на крышу прошло. На трубе сделали небольшой элементик, стоя на ребро двухрядовыми. Так, ну в принципе это классический такой вид. Все просто, ничего лишнего, и в тот же момент он элегантно смотрится. И даже вот с обычного бэушного кирпича, который обычно кладут под штукатурку, вот эта стенка, покажи, выложена, можно сделать интересный, красивый внешний вид. Все зависит от того, каким путем это все сделать. Не важно, что он кривой, со сколами. Внешне это смотрится довольно-таки интересно. Объект приняли. Сдача прошла удачно, затопили, посмотрели. Вот заказчики уже уехали. Мы остались тут похозяйничать немного. Сейчас он догорит. Мы угольки все потушим и поедем тоже домой. С вами был Александр Байков и команда Печник Тульский. Кому нравится, обязательно ставьте лайки. Оставляйте свои комментарии, не забывайте подписываться на наш канал. Канал прогрессирует, мы начинаем двигаться вперед. Всем пока, объект сдали, до новых встреч. Бам!